Сегодня продолжается работа по изоляции сотрудников ЯТЭК. Самое ближнее окружение, 38 человек, о которых мы говорили ранее, они уже все под медицинским наблюдением, либо находятся в инфекционном стационаре, либо же в обсерваторе. Остальные 114 человек по спискам сотрудников ЯТЭК, по ним работа тоже продолжается. Ну, в частности, в инфекционном стационаре находится 13. В обсерватор мы вчера за день определили 44 сотрудника, и сегодня будет эта работа продолжена. В редком исключении при соблюдении определенных условий и условий, большая квартира или там человек один проживает, вот таких на дому мы пока оставили 11 человек. За ними, значит, назначено строгое медицинское наблюдение. В случае нарушения режима изоляции на дому эти люди сразу будут определены в обсерватор, либо же в инфекционную больницу. Кроме того, 18 марта текущего года вышло постановление главного госврача номер 7 Российской Федерации, согласно которому все лица, иностранные граждане, которые будут пересекать государственную границу Российской Федерации, они в обязательном порядке будут госпитализированы в обсерваторы, будут у них отбираться пробы на носительство коронавируса на двухкратное, на первый, на 10-й день. Все российские граждане, которые будут пересекать ту же границу, они также будут изолированы либо в обсерватор, либо же, если есть определенные условия, то на дому. На сегодняшний день мы имеем списки всех граждан Республики Саха-Якутия, которые прибыли к нам в республику и пересекли государственную границу, начиная с 1 марта. Поэтому на сегодняшний день мы начали выдавать предписание этим людям о том, что они в обязательном порядке должны быть изолированы либо в обсерватор, либо оставляться на дому под строгим медицинским наблюдением. Органы полиции, участковые будут строго следить, им тоже эти списки мы уже направляем. Двухкратно у таких людей будут отбираться пробы на первый, на 10-й день после пересечения государственной границы.